Близько чотирьох тисяч робітників «Сєвєродонецького Азоту знаходяться вдома через те, що підприємство у простої. Втім, надія на його запуск найближчим часом є. Про це заявив голова профспілкової організації прац «Сєвєродонецьке об'єднання Азот Валерій Черниш. Квітень, травень ось ті терміни, котрі дадуть можливість підприємству оговтатися і не розгубити кадри. Ну, на сегодняшний день у нас ситуация достаточно сложная, потому что еще 6 марта этого года у нас были остановлены три крупных химических предприятия в Украине. Это мы Родонецкий, Азот, Черкасский и Ровенский. По определенным причинам не дают газ на автогаз Украины в связи с тем, что возможно нет предоплат за будущее потребление газа. Но мы берем во внимание только на сегодняшний день ситуацию нашего города, потому что предприятие оно как было таки градообразующим и много очень работников нашего предприятия, это жители Северодонецка, и от их работы зависит, конечно, и наполнение бюджета, и жизнеобеспечение нашего города, это работа НОПС, и стоков, которые там перерабатываются, ну и ряд других вопросов. Конечно, сейчас очень много возникает вопросов о том, что как будет работать предприятие, его перспективы. Но на сегодняшний день предприятие находится с понедельника в простое. К сожалению, около 4000 тысяч наших работников находятся дома. Мы со своей стороны сделали все возможное для того, чтобы не дать возможности сократить большое количество людей. Люди, конечно, к сожалению, сегодня все равно уходят с предприятия, потому что считают, наверное, с их точки зрения нет перспектив работы. Но мы надеемся на то, что это временные трудности, потому что то по требованию трудового коллектива предприятия мы обратились в первую очередь к премьер-министру Украины с просьбой, с такой, чтобы было, было как можно быстрее проведено совещание с представителями кабинета министров, представителей работодателей химической промышленности Украины, агропромышленного комплекса, профсоюзов этих отраслей, и как можно быстрее был решен вопрос запуска этих предприятий. На сегодняшний день, той информации, которой мы владеем, Председатель НАК Нафтогаза Украины Кобалев на, на своей страничке в Фейсбуке опубликовал информацию о том, что подготовлен уже проект распоряжения о предоставлении природного газа на давальческих условиях для работы наших трех предприятий. Мы надеемся, что в апреле, ну, может быть, в мае, все-таки этот газ поступит на наши азоты, на все три, ну естественно и на наш Северодонецкий. И у нас будет возможность запуститься как можно быстрее, для того, чтобы мы начали более-менее нормально, спокойно работать. Тем самым мы надеемся остановим отток специалистов, которые будут оставаться дальше работать на наших предприятиях. Второе, это то, что будут идти нормальные отчисления в бюджет Северодонецка, ну естественно и в области, так как это один из крупнейших предприятий в нашем регионе, одно из крупнейших. Вот. И третье, это самое главное, это успокоит и погасит те негативные настрои, которые у нас сегодня существуют в отношении нашего предприятия. Мы благодарны и мэру нашего города Казакову Валентину Васильевичу, и секретарю городского совета Будкову Игорь Николаевичу, и всему депутатскому корпусу за то, что они поддерживают нас, за то, что они находятся на стороне трудового коллектива и прекрасно понимают, какие проблемы могут возникнуть, если предприятие вообще работать не будет. Ну и, конечно, хотел бы добавить, что недавно состоялась встреча. Я был у Гарбуза Юрия Григорьевича по вопросам как раз проблемным работы нашего предприятия. Он также полностью на стороне трудового коллектива и сказал, что приложит максимум усилий для того, чтобы предприятие заработало как можно быстрее. Мы на это очень надеемся.